На тебе. На тебе. На тебе. У него жизнь не потратит. Мы за каким-то добрым вертолетом убили. Ого, даже два вертолета висит. Летел. Ну, уже все. О, магатный. Помогать мне? Кажется, убегаю я. Ты ждал, когда он этот? Да. Приехал. Он нас в жизни потратил. Давай еще раз. Мама, вот видишь, здесь крот. Вот здесь крот, видишь? Угу. Давай поехали. О, Здесь много их разбилось. Ничего страшного. Угу. Так, кто-то... Ай, вертолет! Прилетел к нам вертолетик. Еще раз. Стреляй еще раз. И раз. Вот так. Стреляй. Победа! Да. О, вот так. Мы убили самолета. Давай, быстрее, поехали. Их много было. Кстати, нет. Может, ракету запускать? Нет. Или нормально? Нормально. Ну, хорошо. Вроде нормально. О. Что это? Армада. Ну, армаду мы знаем. Может, пропустим эту ракету? Да. Сейчас поближе сначала. Он едет поближе. Давай. Пускаем ракетики. Ой, Стреляем. что-то он не хочет заехать. Ну все, реклама. Ой, какая реклама. Подписывайтесь. Подписывайтесь на мой канал и поставьте лайк.